Посмотрите, пожалуйста, что за моим окном. Там красивая зима, и как будто бы лес. Но это не лес, это роща, ЗДК. Посчитаем с вами ворон. Они очень часто здесь собираются, сидят на макушках берез и ждут закат. У нас пока еще ремонт, поэтому нет штор. Вот так вот. За эту зиму 2 раза была вот такая изморозь на деревьях. В декабре и в начале февраля. В январе не было.